Накануне в Братском драматическом театре компания «Русал» провела новогодний праздник для детей. Добрый Дед Мороз осуществил заветные желания более сотни маленьких горожан. Подробности смотрите далее. Рукотворное чудо. 130 детей из социальных учреждений стали после этого визита в счастливее. Во-первых, они увидели примеру нового спектакля про исполнение желаний. А во-вторых, сами убедились, что мечты действительно сбываются. Уже четвертый год компания «Русал» в рамках благотворительного марафона «Верим в чудо, творим чудо» проводит новогоднюю акцию «Добрый Дед Мороз». Не изменяя традициям, подарки для маленьких брачан металлурги не только из Братска, но и из московского офиса «Русала» искали, не жалея ни сил, ни времени сотрудники братского алюминиевого завода, они в целой серии в этом участвуют, целыми подразделениями. И дарят подарков намного больше, чем об этом написал в письме к Деду Морозу ребенок. Поэтому вы сами видите, велосипеды, игрушки, то самые дорогие. Это ищется в интернете, то, чего нет в Братске, это все заказывается через интернет. Вот и до последнего ребята сегодня приходили, координаторам сдавали эти подарки. Сокровенные желания детей хранились на виртуальной елке официального сайта Новогоднего марафона. Посетители странички могли прочитать письма, в которых ребята мечтали о подарках, игрушках, настольных играх, спортивных атрибутах. Дедушка Мороз, можно заказать автобус на пульте. И вот он мне прислал. Мне подарили, ну, как сказать, все футбольное. Мне все понравилось. Праздник, длившийся больше часа, судя по горящим глазам детей, удался. Металлурги обещали, что и в следующем году Добрый Дед Мороз обрадует брачан очередными подарками. Денис Немчуков, Николай Белевтович, программа «Факт».